Дорогие друзья, всем доброго дня, всем здравия сибирского. На дворе у нас сегодня 1 декабря, а значит, наступила зима. Хочу поздравить всех с этим событием, пожелать вам всего самого наилучшего, счастья, здоровья, успехов во всем, добра, тепла и, конечно, побольше положительных эмоций. Зима — это у нас сказочное время года. Смотрите, какая красота. Художник нарисовал, Дед Мороз. Скоро Новый год, поэтому делитесь положительными эмоциями с своими друзьями, родными и близкими и заряжайте сами. Всего вам самого хорошего.